Если мы будем в Боге, Господь будет с нами. Если не будет хотеть так, как хочется нам сейчас, мы будем переносить эту тяжесть недостатков пищи, как ничто. А те, которые будут не в Боге, на тех будет послана алчба, называется в Писании, и в несколько раз будут больше съедать и не будут сыты. Вот это вот будет. С Богом, потому и наказывали нам предки. И где плохо будет хорошо, а без Бога, где хорошо, там плохо. И сами испытали. Сколько войн провела Россия, ни одна страна в мире сколько не проводила. И теперь пришли к выводу, потому что с Россией воевать нечего, ее надо разлагать. Потому что поколение Иофетова, Ноя, благословение второму сыну, Иофет, это славяне. А ты будешь, Иофет, распространять пределы мечом своим. Ни в одной страны нет такой территории, как в России. А меч это тот же калаш, который в туземцев самого последнего есть. Так или нет? Да, конечно. И ни один не скажет туземец, иностранец, что он креста не видел на храме, и что он не знает, что такое храм, и что такое крест, и что такое православие. Всякие уста заградятся, не мущи что отвечать, когда Господь придет сюда. Кто не познал меня на земле, тот познает меня в огне. Такие слова Писания. Батюшка, а вот почему люди болеют? Под грехом. И сейчас больше болеют. Вот что людям делать? Этот век, в который мы живем, называется время скорбей. И претерпевый до конца, говорил Господь, тот спасен будет. Потому что мы спасаемся скорбями. Те подвигами большими спасались первые подвижники. А мы будем спасаться скорбями. Такие скорби будут, что живые будут завидовать мертвым. Человек не будет выдерживать этих настроений. И вот эта тягость этой жизни. Сейчас вот призываю всех, и без того жизнь вот такая, а домашнего уюта уж совсем нет. А домашнего уюта нет, уж совсем невыносимо. А мы не ценим этого времени. Говорю, держите мир в домах. Где мир, любовь, там Бог. Где мира, любви нет, там Бога нет. Нет ничего угодника, да муж и жена живут в согласии. Ну так что ж, на нервах, все на нервах. Так это чего? Что это за жизнь? Тяготы друг друга носить, наказал Господь. Исполните закон Христов. С Богом тарелка супа ведь сладкая. В мире любви согласия. А без Бога изобилие не впрок. И все есть через верх, и радости никакой нет. Одна суета, одни горят, и нет конца. Ну вот вся арифметика. Что такое в Боге, что такое без Бога. Потому и наказывают нам предки. Без Бога не до порога. И оно какую мне скудный да своей головой думаете, не что вам дают. А как бы вам
дать, чтобы понятия имели ихние, те, которые не в выгоду, а не вам. И глядишь на сегодняшний день, мне не надо твоя работа, мне надо, чтобы ты мучился. Вот так построено все. Так или нет, вы наблюдаете. Не как лучше в обществе, а как хуже, а лучше поломали, которое собиралось веками по крохам. Самое лучшее, самое ценное, самое необходимое и полезное. Весь цвет России погубил. Царя возили по всей стране, а те набивали карманы. Россия была богатющая насколько, что все завидовали и боялись. Можно говорить, да. Много. Спасибо, Спасибо, батюшка. отец Аники. А идите.